Пане Романе, і також є е, хороші кадри і наслідки влучання. Також на російській території Краснодарський край Єйськ, Ми з вами говорили, Там є і е, авіабаза російська, і також е, е, казарми і ангари. Так от є наслідки удару в ніч на 21 перше. Е, Тобто, як зараз виглядає 22, вчора, 22 червня, червня виглядається ангар. бачимо потужну зарвали. Кажуть, що там складали шахеди. Герані, 2 також ППО. Було не загалом. Це потужний військовий об'єкт і потужна агломерація. єйськ. в наші наша розвідка вичислила, де знаходяться іменно склад шахедів. герані, як угодно. подсолнух-200, якщо правильно, це китайський подсолнух 200 А дальше они уже его перекрасили, каждый под своих. кто под шахедов, кто-то под герань, кому что больше нравится, тот себе и рисовал. А так это китайские, китайские машины. Естественно, как только разведка вычислила, дали, дали координаты, туда зашли наши дальние средства поражения. Вот уже подтверждение уничтожения. Иногда мы в принципе, один и тот же факт несколько раз повторяем, но только после подтверждения. То есть сначала идет удар, идет информация, а потом обязательно подтверждение. А лучше с трех источников. Вот когда оно с трех источников есть, тогда уже сто процентов. Вот эта вишенка на тортике, это именно снимки со спутника, которые точно уже дают картину в поврежденной поверхности. Потому выполнили задачу, ну, по крайней мере, там часть этих Китайських подсолнухів було вбило унічтожені. Ну, ми згадали про Китай. зараз ми згадаємо про цю країну. Хто там відбув з візитом? Ми говоримо про президента Польщі Дуду. Зараз згадаємо, пане Романе, сьогодні в ніч на 23 червня ворог запустив кілька ракет. Куди летіли і скільки збили? Наше ПВО говорить о том, що були заміщені три ракети. две сбили, одна прошла. А россияне говорят о запуске четырех ракет. Но ну, в этом смысле можно, конечно, верить россиянам. Почему? Потому что они примерно по четыре ракеты запускают. Ну, то есть это такой один из стандартных приемов Вопрос в том, что одна ракета, скорее всего, не долетела до территории Украины, плюхнулась где-то там в Азовском море при старте. Это как раз старт был с Азовского моря. Три ракеты зашло на территорию Украины, две были перехвачены, все шли в сторону Киева, в районе Киевской области. То есть, скорее всего, пытались нащупать либо энергообъекты, либо аэродромы, либо на наши, критическую, нашу критическую инфраструктуру. Есть повреждения на земле, то есть сейчас завалы разбирают, то есть несколько многоэтажек повреждено, стекла, ну и так далее, и тому подобное. то есть эта беда до сих пор у нас случается, перехватывать калибры, любые крылатые ракеты, любые ракеты лучше над российской территорией. Это оптимальный вариант. И вот пока у нас такой возможности не будет, естественно, эти ракеты будут где-то проходить, даже в уничтоженном состоянии, падая на землю. Ракета и противоракета, это до, до тонны железа еще с топливом, боевой частью, наносит, наносит поражение на земле, потому надо быть предельно осторожным. До речі, про Азовське море в Маріуполі були прильоти. Кажуть, що давно, до речі, їх там не було. Враження як мінімум п'яти одиниць техніки, ППО Ворога. Пане Романо, і також в Маріуполь зайшов якийсь танкер. Кажуть, що це вже третій танкер. З чим це пов'язано і чи пов'язано це з пусками? і загалом, чому заходять танкери в Маріупольські порти? Скорее всего, россияне готовятся к серьезным наступательным действиям по всей линии фронта. Почему? Потому что вот как раз передвижение дизеля, передвижение топлива ближе к линии фронта, оно всегда говорит о готовящемся наступательных действиях. Это может быть начало летней российской военной кампании. То есть, а так как замечено, особенно в районе Донецка, Волновахи, то есть переброска довольно-таки серьезных сил противника, резервов, которые не со 100-километровой глубины начинают подтягивать, 30-километровой дивизионной глубине с армейской в дивизионную перебрасывать, а это значит, вот где-то в ближайшие полторы-две недели будут готовиться к наступательным действиям. Естественно, подтягивают и топливо, даже не боясь подтягивать его э, под удар наших средств поражения. Мы до Мариуполя достаем, у нас есть некоторые механизмы, как достать до Мариуполя. Туда заходят, почему э, часто, допустим, э, заходят танкеры, туда нельзя подогнать 50-тысячник, он в Азовское море не зайдет с полной осадкой, Туда заходят максимум с осадкой до 5, до 5 тысяч тонн. Вот это, вот это тысячники заходят. Скорее всего, рассредотачивают по тысяче тонн танкеры. Во-первых, осадка повыше, естественно, могут зайти, разгрузиться. И, во-вторых, если перехватим в движении, то небольшая потеря для россиян, по крайней мере. То есть они-то как раз режим рассредоточения уже поняли, как это дело действует. До нашего еще правительства, до энергетиков не доходит это. И по подготовка это видно. То есть вот ближай, вот где-то раз пошли резервы, раз подтягивают топливо, значит где-то ближайшие полторы-две недели начнется попытка движения. Раз это со стороны Мариуполя, то это скорее всего район, от Времевского выступа где-то до Очеретина. Ну то есть это Покровское направление общее. Это под ударом может быть Угледар, Угледарский, ку Кураховские гарнизоны. То есть то, тот же та же время, та же та же Великая Новоселовка. Ну, наше командование это все прекрасно видит. Я думаю, отслеживает удары по, под Мариуполь сейчас идут опять же по э, целям, которые дают наши донецкие партизаны. Э, система эта работает еще с 2014-2015 года. У нас партизаны инфильтрованы в российские войска, и у нас есть там очень большой поток информации по расположению частей российских. Естественно, после проверки, перепроверки туда заходят наши дальние средства поражения Вот уничтожения под Мариуполем баз россиян, которые пытаются сейчас собираться при сборе на передвижение, они успевают где-то скучковаться, вот в этот момент накрывают наши ракеты или беспилотники, накрывают это расположение чисті Удачно, кстати, в под Мариуполем были були накрита Росія. Окрім Маріуполя, також вчора пане Романе повідомляли з самого Донецька окупанти і колаборанти, що як мінімум 20 було вибухів. Прилітало безпосередньо в сам Донецьк. От є наслідки цих влучань. Що це могло бути теоретично? Бо важко визначити. Ну і а взагалі немає інформації, куди прилітали. Это в продолжении моих слов подтягивают россияне резервы к линии боевого соприкосновения, к линии фронта где-то на 30-километровую глубину. То есть Донецк сейчас где-то в 30 километрах от линии фронта. То есть россияне выдавили наши войска практически под Карловку, это 30 километров. Значит резервы не могут заводить в Донецк, что они делают для дальнейшего движения в сторону Покровска. То есть они готовятся к прорыву или к каким-то серьезным операциям. И а вот, вот эти, по этим резервам, которые передвигаются по Донецку, по Макеевке, по Ясиноватой, опять же, наши партизаны, которые уже 10 лет воюют за Украину, в Донецке в том числе, они передают, естественно, места локации нашим развед, нашей разведки. После до, до разведки выполняется боевое поражение. У нас высокоточное оружие сейчас есть. эти есть Все места, локации, вплоть до э, расположений, то есть пунктов дислокации россиян, э, вычленяется, естественно, несколько десятков ударов. Это вот работа именно по этим резервам. Это значит, о чем говорит о том, что наш Генштаб все это прекрасно видит. Видит это перемещение, видит подтягивание россиян с глубины со 100 километров до 30 километровой глубины, то есть э, готовится, в том числе готовится к этому удару, пытаясь уничтожить российские резервы еще на подходе. То есть вот это вот как раз та работа, о которой я сейчас только что -то говорил.